«Ты в своем уме? Зачем ты притащила этого оборванца?» — закричала Лидия Андреевна, увидев дочь на пороге с незнакомцем. Анастасия, добрая, но упрямая девушка с мягким сердцем, еще не знала, к чему приведет ее этот импульсивный поступок. Последние месяцы она работала медсестрой в частной клинике на окраине Краснодара. Работа была тяжелой. Ежедневная рутина, болезни, страдания и никакой душевной теплоты вокруг. Коллеги погружались в разговоры о зарплатах, подарках и салонах, обсуждая друг друга за спиной и мечтая о состоятельных ухажерах. Настя чувствовала себя чужой в этом коллективе. Тем вечером она задержалась на работе. В отделение поступил ребенок с высокой температурой, и она не могла просто уйти. Последний автобус уже ушел, и она пошла домой через подземный переход. Там, в полутемном переходе, ее взгляд зацепился за фигуру молодого мужчины. Он стоял у стены, кутаясь в рваное одеяло, и просил милостыню. Его лицо было бледным, взгляд опущенным, а губы дрожали от холода. Настя остановилась. Было в этом парне что-то болезненно знакомое. Она сделала шаг ближе и вздрогнула. Лицо будто копия Артема, ее бывшего, с которым она пережила самое светлое и самое болезненное в своей жизни. «Артем?» — несмело произнесла она. Мужчина поднял глаза, на секунду замер, но тут же отвернулся. «Простите, меня зовут Никита. Вы обознались?» — ответил он. Но Настя уже не могла отойти, словно нечто важное происходило в этот момент. Она пошла в ближайшую кофейню, купила горячий напиток и булочку, вернулась к нему и протянула еду. «Спасибо», — пробормотал он, с жадностью схватив булочку. Они разговорились. Никита рассказал, что остался без дома. Мать пила, отчим избивал, а потом выгнал его. Документов нет, работу не найти, ночует у вокзала. Анастасии стало его жалко. Но не только из жалости родился ее план. Она устала от давления матери, которая требовала от нее выйти замуж за нормального, то есть обеспеченного, успешного, с квартирой и машиной. «Слушай», — сказала она Никите, — «а давай так, пойдем ко мне. Поешь, помоешься, отдохнешь. Только одно, я скажу маме, что ты мой парень. Это так, назло ей. Надоело, что она лезет в мою жизнь. Сыграешь роль, а потом уйдешь, если не понравится». Он чуть помолчал, потом кивнул. Когда они пришли домой, мать Насти чуть не упала в обморок. Но Настя была непреклонна. Никита остался. Он оказался на удивление вежливым, деликатным, сдержанным. В доме снова появились отремонтированные полки, исправленные стулья, лампочки в люстре, а в Настином сердце — тепло. С каждым днем она все сильнее ощущала, как привязывается к нему. Они подолгу разговаривали по вечерам, вместе готовили, смеялись. Настя начала ощущать, что, возможно, впервые в жизни рядом с ней человек, с которым по-настоящему спокойно. Однажды вечером у нее свело ногу. Никита, не растерявшись, стал аккуратно массировать ступню, потом голень. Боль уходила, а прикосновения становились все более ласковыми. Она попыталась остановить его, но Никита прошептал: «Я люблю тебя, Настя. И если ты не хочешь, я уйду. Только скажи». Но Настя уже не могла сопротивляться чувствам. Их объятия были настоящими, как и все, что было между ними с того дня. На следующий день, пока Настя была на смене, Лидия Андреевна сказала Никите: «Моя дочь просто играет с тобой. У нее есть другой мужчина, состоятельный, а ты временный. Уходи, пока она сама не сказала». Никита ушел, оставив все. Даже не попрощался. Когда Настя вернулась, все было ясно. Скандал с матерью был страшным. Она заперлась в комнате, долго плакала. Через неделю узнала, что беременна. Ее охватил страх.
Отец ребенка исчез, мать, узнав, потребует аборт, коллеги засмеют за спиной. Она уже почти решилась прервать беременность, но, лежа на гинекологическом кресле, вдруг поняла, что не может. Это часть Никиты. Это их малыш. Внутри нее словно что-то сломалось. Она чувствовала себя одинокой, потерянной и при этом вынужденной быть сильной, не только ради себя, но и ради новой жизни внутри. Ее дни стали однообразными и бесцветными. Работа, дом, ссоры с матерью, ночи в слезах. Но каждый вечер, несмотря на усталость, Настя надевала куртку и шла в тот самый переход. Ее шаги эхом раздавались по бетонным плитам, а сердце замирало при каждом силуэте вдалеке. Она останавливалась у стен, где впервые увидела Никиту, вглядываясь в лица прохожих. Спрашивала у бездомных, у уличных музыкантов, у продавцов ларьков. Но никто его не видел. Однажды она принесла в переход пакет с едой и разложила его на скамейке, надеясь, что, если он придет, не уйдет голодным. На следующее утро пакет был пуст. Она не знала, он ли это был. Но ей хотелось верить, что да. И эта вера не давала ей упасть окончательно. Прошли месяцы. Живот рос, токсикоз мучил, работа изматывала. Но Настя верила. Ради ребенка стоит жить. И однажды в их двор въехал дорогой автомобиль. Из нее вышел элегантный мужчина. Настя вышла и замерла. Это был Никита. «Ты вернулся? После всего? После того, как поверил маме?» — спросила Настя. «Да, прости. Я дурак. Я тогда ушел, потому что был уверен, ты просто играешь. А потом все осознал. На самом деле я не бездомный. Я сын владельца логистической империи в Новосибирске. Я сбежал из дома, не смог принять новую жену отца после смерти мамы. Жил на улице, потеряв себя. А потом встретил тебя», — рассказал Никита. Настя сжала кулаки. «Поздно. Я беременна. От тебя. Но ты не поверил. Уходи». И он ушел. Но через день узнал. Анастасию увезли в больницу с кровотечением. Он примчался туда, сдал кровь, умолял спасти ее и ребенка, сидел у палаты, молился. Когда ей стало лучше, он сказал: «Прости, я все понял. Я с тобой. Навсегда». Она молча взяла его за руку. На УЗИ им сообщили: будет двойня, девочка и мальчик. Никита обустроил уютный дом на окраине Новосибирска, неподалеку от Соснового Бора. Он сам продумал каждую мелочь, от мягкой мебели до детской комнаты, оклеенной обоями с милыми медвежатами. Настю он окружил заботой. Готовил ей завтраки, приносил чай в постель, читал книги вслух, когда она чувствовала себя плохо. Ее самочувствие улучшилось на глазах. Исчез токсикоз. Появился аппетит, вернулась улыбка. Даже Лидия Андреевна, которая сперва наотрез отказывалась переезжать, вскоре поняла: Никита действительно заботится о ее дочери. Она попросила прощения у Насти за все свои поступки, начала помогать по хозяйству, вязать пинетки будущим внукам, готовить любимые Настины блюда. Вечерами они втроем собирались на террасе, пили чай с мятой, говорили о будущем. Впервые за долгие годы в доме царили мир, понимание и тепло. Семья обрела не просто покой, она обрела себя. Роды прошли сложно, но малыши появились на свет, здоровые и крепкие. Настоящая любовь победила все. Ложь, бедность, боль и страх. И никто из них уже не вспоминал, с чего все началось. С холодного осеннего вечера и протянутой руки в переходе. Дорогие зрители, что вы думаете об этой истории? Расскажите, пожалуйста, в комментариях. А если вам понравилось это видео, то ставьте лайк и подписывайтесь на наш канал. До свидания.